Здравствуйте, дамы и господа. Смотрите, хочу вам показать, как за 70 рублей восстановить удочку. Это у нас Toyota Camry CV40. И проблема у нас в следующем. Крестовинки все в идеальном состоянии. Рулевая колонка в идеальном состоянии. Рейка стоит новая. И все равно в руле люфт. Смотрите. Вот они, стуки, откуда происходят. Здесь у нас шлицевая. Эту уже удочку ремонтировали, ее заливали. Хватило на полгода или меньше. И произошло то же самое. Для этого я купил вот такой вот хомут металлический. Ну, кто во что гораст. Стоил он 50 или 70 рублей, не помню. Самый бюджетный способ. И для этого нам нужна болгарка. Кто-то берет и подваривает прямо на машине, здесь ставит точку, но так делать я вам не рекомендую, потому что в жизни всякое бывает. При ДТП вот эта удочка, для чего она вообще нужна? При выстреле подушки она складывается, то есть вот это должно ходить в любом случае. Когда здесь подваривать, понятно, люфт уходит, но не дай бог ДТП, она у вас просто не сложится, и вы можете воткнуться в руль. Делаем пропил ровно посерединке, небольшой, и таких вот два надреза, чтобы данный хомут четко у нас нашел себе свое место новое и держался хорошо. После небольших манипуляций собираем хомут, чуть-чуть поджали, шевелится еще поджимаем. Люфт уже потихоньку уходит. Сейчас вообще плотно стало. Так выглядит данная конструкция. Сейчас будем ставить ее на автомобиль. Сейчас вот люфта вообще нету. Даже вот в руле хорошо прям так сразу. Ну, знаете, плотно так все держится, стоит. Вот этого вполне достаточно, чтобы люфт этот ушел. Всем спасибо. Это самый бюджетный способ. Так что пользуйтесь. Либо платите деньги, покупайте удочку в сборе, телескопичку.